Пробуем мид капсюцемель от степи ветер. Вы на канале Пробуем пиво. Саня. Вадим. В составе мед, сок маракуйи, перец. В аромате маракуйя прям яркая. Это как будто вот ты маракуйку разрезал и вот из нее вот высосал половинку. Чувствуешь, догоняет перчинка. Да, где-то далеко уже. Но вот кайфово, что она не яркая, она такая на лайте. Блин, ну прикольно под еду какую-нибудь, под роллы, например, между ними. Оп. Банка-то, по сути, небольшого размера, 0,33, ее можно залпом просто выпивать и будет офигенно. Лайк. Больше оценок на пиво в сервисе Рейтинг Пиво. Подробная информация в телеге, ссылка в шапке профиля.